Здравствуйте, вы на канале S-Механика. Приехал автомобиль BMW 216 с жалобой на стук передней подвески. Предположительно, стучит рулевая рейка. После осмотра, диагностики и тест-драйва какой-то небольшой стук на тест-драйве, и то на очень жестких таких неровностях присутствовал, но практически еле уловимо. Но клиент говорит, что на брусчатке, на таких более жестких стыках он прям сильно назойливый. После диагностики на подъемнике, то есть выяснилось, что машина в принципе ухоженная, без каких-то проблем, вот, то есть каких-то люфтов по колесам, каких-то зазоров, ничего этого нету. Ни стойки стабилизатора, ни шаровые, ни рычаги, ничего не люфтит. В том числе и рейка не люфтит, ни слева, ни справа, если шатать колесо, пытаться люфтить. Единственное, что из-за чего все-таки решено было снимать рейку, это вот такой эффект. То есть если за тягу, допустим, с правой стороны шатать, пытаться ее, там, вот я всем телом как бы прикладываюсь, то тихо, но если сделать вот так, вот он стук. С левой стороны такого нету. Из-за этого клиент сказал, да, это именно тот стук, поэтому снимаем рейку. Рейка снята. В первую очередь снимаем пыльники, смотрим состояние вала на предмет попадания воды, коррозии. Все чисто. Рулевая тяга в хорошем состоянии, плавно и не падает. С левой стороны такая же ситуация. Это, в принципе, заводской вариант. Машина была ухоженная. Разбираем дальше. Вот подразобрал рейку. С правой стороны вот эта опорная втулка. Она, в принципе, достается даже без полного разбора рейки. Возможно, даже без снятия рейки с автомобиля можно ее снять. Но я не сторонник таких ремонтов. Рейка очень специфичная. Значит, у нее вот этот датчик момента. Он прописан под каждый блок управления, усилие влево-вправо. Бывает блок управления, когда меняешь, нужно регулировать этот датчик момента, вот типа вот наподобие такой приспособы. Вот его бывает надо выставлять. Ну и сам вот этот вот червяк вставлен в рейку, тоже очень хитро. Здесь получается под вот этой закруткой болтик, который его натягивает, то есть он как бы стоит в двух подшипниках. И этим болтиком регулируется натяг внутренних обоим подшипников. То есть его нельзя зажимать до упора. Потому с этой рейкой все очень так специфически. Ну и плюс ко всему, если вот эту вот втулку доставать вот как я, то без разбора, то можно скрутить червяк, потому что он, когда нет упора, вал слишком глубоко заходит и он проворачивается. То есть надо помечать, как он стоит. Вот. Сама втулка, в общем, сделана очень так грамотно, с резиновыми демпферными кольцами. Я тоже примерно такую конструкцию всегда изготавливаю. Ну, возможно, что кольца уже слежались, возможно, ее на заводе делают немножко более прослабленно, чем надо, с большим зазором. Потому вот такой вот стук при ударе по тяге происходит. В общем, изготовим такую штуку новую. Ну вот, похоже, причина стука — это все-таки то, что они сделали немножко не в размер. Вот так вот она вставляется достаточно плотненько, обхватывает. Значит, вот меряем эту втулку, само тело втулки. Вот, примерно 34,5. А сюда же я примерил, то есть внутренний диаметр, измерил вот это вот обойма от подшипника. Она у нас ровно 35. И она туда пролазит, то есть без натяга, но так достаточно, практически без зазоров. То есть 35 внутренний диаметр трубы, а 34,5 они сделали. Ну, в общем-то, это зазор должен быть, ну, честно говоря, полмиллиметра, я считаю, это многовато. У меня допуски, допустим, когда я изготавливаю, там в районе десятка, ну максимум 1,5 десятки, ну не 5 десяток. Похоже, что в этом была причина. То есть пока кольца здесь были новые, немножко они демпфировали, то как бы стука, может быть, и не было. Но со временем, конечно, они слеживаются.
втулка изготовлена. Вместо вот этой целиковой оригинальной BMW я изготовил двухсоставную. Вот это основная часть. Материал изготовления ZX100K российского производства на основе полиэтилен-терефталата. Сейчас вот я на нем остановился, очень хорошо для этих целей подходит. Она изготовлена более точно, то есть с меньшими зазорами, чем оригинальная втулка. Ну, эта часть выполняет функцию стопорного кольца, для того, чтобы эта втулочка со своего посадочного места не выпрыгивала. В ней также я сделал вот такие каналы для дренажа воздуха, то есть чтобы из пыльников воздух с одного пыльника во второй переходил свободно. Ну, рейку поставил на место, завел машину, посмотрел, ошибок нету, все вращается, все хорошо. Значит, то же самое по колесам, люфтов никаких нету, то есть их дергать бесполезно. Теперь пробуем тот способ, который в начале видео. Это стучим по тяге. Ну, естественно, так тоже все четко. Если стучать, то все спокойно, тихо. Так же, как и тут. Еще раз. В принципе, все, машина готова. При этом, в общем, колеса достаточно свободно вращаются, потому какого-то зажимания не должно быть.